12-летний Иван – настоящий разведчик. Маленький и незаметный в тылу. Он делает эту взрослую работу лучше, чем многие старшие товарищи. Учиться он собирается, но когда-нибудь потом после войны. А пока он должен отомстить за свою семью, погибшего отца, убитую младшую сестренку и без вести пропавшую мать. Подросток Володя и его маленькая сестра Наташа проводили на фронт папу, а сами остались с мамой в Москве. Они очень ждут от него письма, но почтовый ящик пуст. Володя занял место отца у станка на оборонном заводе и теперь работает для фронта. Позже именно Володин снаряд поставит последнюю точку в войне. Семья воссоединится только после победы. Детство героев сборника пришлось на Великую Отечественную войну, но даже в это тяжелое время оставшиеся сиротами, претерпевшие оккупацию и военные миссии лицом к лицу, увидевшие смерть, дети остаются детьми. Они учатся, играют, влюбляются, и наравне с взрослыми совершают совсем неизвестные подвиги. Все, о чем рассказал в этой повести дважды герой Советского Союза генерал Александр Иванович Родимцев, произошло на самом деле. Скромная и отважная украинская девушка Мария Боровиченко, получившая от бойцов знаменитой 13-й дивизии ласковое прозвище Машенька из Мышеловки, существовала. Она хотела быть учительницей, но ей пришлось стать солдатом и защищать свою страну с оружием в руках. Жизнь ее оказалась короткой, а сила духа неизмерима. Детство первого космонавта Юрия Гагарина пришлось на годы Великой Отечественной войны. Маленький Юра с родителями, сестрой и братьями оказался в оккупации. Один полный день жизни семьи Гагариных описан в этой повести. Он вмещает горе и радость, страх и надежду, жизнь и смерть и веру в победу над фашистами. Осенью 1941 года Федька должен был пойти в 1 класс, однако война распорядилась иначе. Семья осиротевшему мальчику заменили разведчики. Учиться грамоте пришлось в перерывах между боями. Маленький отважный фронтовичок с честью выдержал все тяготы войны и совершил не один взрослый подвиг.